Ви дивитесь перший канал суспільного мовлення. Віталік, це так. Ти сказав приготовити Ну, У тебе ж холодильник вообще пустой. Ні, цього без мене зробити уже не можете. Ой, нах... А почему вы не положите все это в холодильник? Чтобы оно все испортилось. В холодильник же не работает. А еще я не могу найти нож. Ну, Петров, ты горсочек включай. Мы все похожи на людей, в есть специальный нож для оливье. Ну, Но є нос, яким мама чистить картошку. На. Ой, ось, Ой. Все. Тепер добавить моєсть горсик і готова. як же лук, морковка картошка. Ну ти не, не зіруй. Мы с <peaks> Виталик, там э, в зале в люстре лампочка перегорела. Ну, так позвони в службу замены лампочек. Хорошо, позвоню. Какой у них номер? Сютка, Одесса. Humor, uh -huh. Это понимать надо. Вы же на Новый год на работу. Сейчас пойду поменяю вам лампочку. Подумає матірі. Висува псюсі я просто поміняв лампочку. Я не поняла. Я думала, у мене золота дитина, а ти нас спеціально спровадив, щоб устроїти тут оргію. Мо! Спокойся! так я тебе все объясню. А вы давайте идите накрывайте на стол. Скоро Новый год. <свес> Ой, Буйдановна, <Будь> что-то <свес> мы как-то бедно празднуем. Ну, хочешь, я могу вынести жаркое, а оно холодное. А знаешь, что говорит народная мудрость? Если жаркое холодное, его надо что? подогреть. <свя> ну, mm. девочки, накладывайте, не стесняйтесь. Столица угощает. <свя> <свя> да, давайте. Виталик, скажи какой-нибудь тост. Я? Mm. Yeah? Mm, ладно. Короче, встречаются какой-то а, обезьянный козел. И... Mm. <свя> Виталий, ну, скажи, что красивое. У нас же гости. <свя> В обсім дуже приємно в Києві приніма в гостях Дніпропетровськ, Харьков, Львов і Одесу. Якщо б ще подтягнулись в Донецьк, Луганський Сімферополь, було б вибсі хорошо. Знаєте, ліпісток Рози сам по собі не більше ніж ліпісток. От коли ліпістки в місті то це вже красива, благоуха і ще роза. <смітна> В желаю всім цвісти і пахнути. З Нового року! З Нового року! Ну, а зараз я пропоную праздновати Новий рік, як всі нормальні люди. Включаємо телевізор і тупо втикаємо. Мороз, в доме жара, скажем до свидания прошлому. Мне уже давным-давно пора Новый год встречать по-взрослому. Ты же очень добрый, мой холодный босс. и гирляндаю На макушке шок со звездочкой Лишнюю уже нарядную Чтобы стройные иголочки С новогодними игрушками Мама, я хочу елочку Лучше не одну прийде добро і любов в кожен дім, в кожну квартиру. Я бажаю Украине щастя, радості и миру. Мама, я хочу йолочку с огінками і даю, На макушке шоп за звездочкой Вишную уже чтобы мы ему прикрыли, Лучше, чем Стас Михайлович. Извините, а Виталик здесь живет? Да, Надя, с черкасы подтянулись. Виталик, ты у меня свой пакет забыл. А, да, да. Правда, он какой-то странный странный да, Тут парик и... Регалтер. Регалтер, да. Это мои. Я свои спрятал. Валера! Дети, в этом году подарков не будет. На переезде поездом Панду сбила. Ну не переживайте, дети. Следующий транш подарков будет уже завтра утром. Ну что ты начинаешь? Mm. Я не мог сказать, что это мои. Виталик, ты понимаешь, что ты меня подставил? Кодо! Тодо! Та все теперь? Новый год не праздновать, ты На, ци, А ты? Не, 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 ты шо? Я с шампанским завязал. Особенно с детским. Все. В баню больше не ходим. В следующем году пойдем в сауну. С новым годом. Новый год – это праздник надежды и веры в лучшее будущее. Не стесняйтесь загадывать желания, и пусть они обязательно сбываются. Любви Добра і міра! З Новим Годом, Україна! Ви дивитесь перший канал Суспільного мовлення.